Да, какой финт! Да, это похоже Воронин, как в лучшие времена. Прошел. Да, вспомнил. Вспомнил молодость. Атака так она сейчас от своих ворот завершилась с красивым голом. 1-2. Сборная Украины ведет на 20-й минуте Андрей Воронин. Какая красивая кабина. Ну! Коряка, ну! Да! Сырал Воронин здорово. Даже Шуховцева уложил. Да, а Воронин сырал хитро. Очень хитро. Все думали, что он Сабуцкому Олегу передаст передачу. И Шуховцев в том числе. Да, Воронин, конечно, как на, на мотеле, как Альберта Томбо когда ты -то с горы спускался, слава гигант. И снова Вар... Какой он активный? Андрей, ты тренируешься, а потом в день, мне кажется. Ну, вот эта атака пошла. Да, хектейк воронина. Это он Видно, у него пробилось чувство, давно не забивал. Давай, давай, давай! Гол забил Андрей Воронин. Напоминаю, в дебютном матче за сборную Украины ветеранов.